Привет, мы маленькая Джуля. Сегодня мы будем открывать сюрпризы. Сегодня вам обрезанного. Вася подарил папочка Дигибёрдс. И она где-то спряталась. Сейчас попрыгаем. Дигибёрдс. Я нашла. Птичка. Приедет. Птичка приедет. Больше лапы. Надо в эту штучку засвистеть, и птичка запоет. Называется свисток. А это на ручку одевается. Что это оно делает? Кто такой? Плачет. А птичка пеет. Людей. Также нужно приложение Digibirds для вот этой птички, чтобы она пела сама. Мам, что сама пела птичка? Мы скачали специальное приложение, потому что готовы.